Так, автомобиль Ланос и его извечная болячка стучащих суппортов. Стучат на всех, стучат везде. Вот, и нету этому покоя. И это очень раздражает. Значит, какие причины могут быть в этом Ланосе? Какие были у меня? Значит, первый, если скоба суппорта, пальчик суппорта и сам суппорт. Значит, пальчик вставляется в скобу суппорта, так чтобы виднее было. Пальчик там должен быть смазан высокотемпературной смазкой. Если он не смазан, появляется зазор, он стучит. Если сильно большая выработка уже здесь, или на пальце, или самого отверстия скобы суппорта, опять же стучит. В первом случае, значит, надо просто смазать. Во втором случае надо поставить новые пальцы. Есть, продаются ремонтные пальцы, увеличенные на 0,5 мм. Их можно ставить, расточить здесь отверстие. Вот, поставить новые ремонтные пальцы, и проблема на некоторое время уходит. На некоторое, потом приходит опять. Вот. Если отверстия еще не совсем разбиты, еще более-менее живые, лучшим вариантом является, конечно, установка вот этой вот скобы. Вот. Вот. Ну, так как Ланос это сам по себе внук Opel Kadett, то, соответственно, скоба тоже от Opel Kadett. И на Opel Kadett они стояли, эти скобы. Но так как производитель Ланосов экономит на всем и везде, то он эти скобы не устанавливает. Вот. Скоба приобретается отдельно. Вот, в частности, у меня такая вот. Фирма ТРВ. Вот. Скобы эти делать все, кому не лень. Не обязательно такую покупать. Ну и подходит вот отсюда. Opel Astra, Calibra, Kadett, Opel Omega A, Opel Vectra. Ну и Daewoo Espera еще подходит. Это из тех, которые автомобили на слуху. Можно поехать на разборку и попробовать найти такие пружинки. Я покупал новый, заказал, привезли и поставил. Ставятся очень просто. Сверлятся в суппорте дырочки сверлом. Суппорт сверлится очень хорошо, без напряга. Сверло выбирается по диаметру проволоки. Вот. Вставляется пружинка с натягом, и она таким образом натягивает суппорт. То есть он там получается вот подпружиненный. И таким образом убирается стук назойливый. Вот. Но мазать пальчики все равно надо. Таким способом лечится. Так, ну и сейчас у меня стучит даже не сам суппорт, а стучит колодка. Внутренняя, та, которая с этой стороны. Это не стучит, а вот та вот стучит. Вот. От стука колодок их удерживают вот эти вот пластиночки. Вот такие вот. Колодочка ними зажимается и подпружинена с двух сторон. Внутри она запружинена. И вот этим вот частью этой пружинки подпружинена. Вот. И стучит у меня та внутренняя колодка. Значит, проявляется это следующим образом. Значит, едешь, нажимаешь на педаль тормоза, раздается единичный щелчок. Так, щелк, и дальше тишина. Пускаешь педаль тормоза, нажимаешь на газ, опять раздается единичный щелчок. Опять клац и тишина. Ну и при переезде полицейских или по ухабам звук такой, вроде как играет пружина. Я даже первый раз думал изначально, что это у меня вот пружина стойки щелкает. Но посмотрел, нет, не щелкает. Проверил подшипник. Там вот упорный тот тоже вроде в порядке, все в порядке, стойка вроде не стучит. Дошел до суппорта, нашел стучащую колодку. Сейчас будем устранять. Так, приступаем. Так, разбирается просто. Ключик на 14 берется, и здесь один болтик, который удерживает суппорт,
откручивается. И тут внизу вот есть второй. Напротив пыльничка. Вот, кстати, пыльничек и порванный, надо поменять. Вот. И все это дело снимается. Болтик, суппорт можно просто тогда отодвинуть. Вот, второй не откручивать, когда меняется колодка. Так, если бы это все так было просто, да, как я думал. Ну, сейчас, руки не хватает. Так, можно сделать либо так, один болтик открутить, второй оставить. Вот этот оставить. И тогда вот таким вот способом суппорт отъезжает. И не надо его тогда цеплять проволочками на шланги. Всякое такое. Вот. Можно или на нижнем откручивать, или на верхнем, и суппорт сюда заламывать. То не проблема. Но надо перед этим отогнуть вот эту вот проволочку, потому что она здесь цепляется и не пускает. Вот она стоит здесь, и так просто не снимется с этой скобочкой. Надо ее чуть-чуть отогнуть. Так, ну и собственно так и можно было бы оставить, если мне не надо было поменять вот тот пыльничек, конечно. Тот пыльничек надо поменять, поэтому я сейчас его чуть-чуть понасилую. Угу. Третью руку мне кто подарил, да? Ладно, пока выключаемся. Так, ну как обычно, третьей руки не хватает. Так, мне пыльничек надо менять, поэтому я снял оба болтика, вон они стоят. И суппорт себе просто на диск сверху положил. И пусть лежит. Он мне там не мешает. Ну и собственно, как теперь сами-то колодки удерживаются от того, чтобы не хляпать. Удерживаются вот этими вот пластинками металлическими. Пластинки суппорт. Удерживается в двух плоскостях. Здесь удерживается колодка пружинкой. Она, собственно, ерзает по этой пружинке. Не по самому суппорту, а по пружинке скользит. И вот эта вот штука, вот, пружинка так специфически загнута, этой частью прижимает колодку, вот, и не дает ей хляпать. Вот, ну, так как пружинка у меня, вот, колодочка хляпает. А тут пружиночка там у меня сломана одна. Вот. Это наружные держится, все отлично, а это хляпает и проявляется при торможении в единичном стуке. Ну, сейчас будем это все дело снимать, соответственно. Снимается просто вытягивается, без всяких там типа заморочек. Вот таким способом. Вот. Внутренняя колодка. Наружная колодка. Вылазь давай. Все, пружинка выпала. Вот эта пружиночка. Это верхняя. А вот пружиночка где-то была нижняя. Нижняя пружиночка, которая-то из них была сломана, треснувшая, которая из вас, холеру его знает, которая, да? Ну, какое-то точно было. Я тебе в прошлый раз видел, что ты была сломана. Ага, вот она. Вот эта вот пружинка. Вот есть трещинка, если видно. Если бы еще навестись, да. Вот она. Треснувшая. Треснувшая пружинка. И перестала внутреннюю колодку удерживать. Это она была вверху стояла. Вот, и мы ее, соответственно, отправляем в утиль. А вместо нее берем
новую пружиночку, заранее купленную. И будем менять. Так, ну и, собственно, надо мне еще пыльник поменять. Пальчики вытягиваются очень просто. Раз, да и вытянулся. И негодный пыльник оттуда вытянулся. Пыльник утиль. Тот, что на пальчике. Порванный пыльничек тоже утиль. Снимем. И вместо него поставим новый. Тоже приобретенный уже. И будем собирать. Так. Теперь есть еще один такой хитрый нюанс. Как смазать пальчик. Пальчик суппорта. Ну, мажется, понятно, есть специальные смазки высокотемпературные. С бронзовой крошкой, там все такое, все модное, антискрипные пасты. Вот это все хорошо. Это все чудесно, это все понятно. Вот. Ну, еще надо обратить внимание, что вот просто так, ради интереса. Вот на пальчике он весь цилиндрический, а здесь есть такая вот лысочка. Вот она. Вроде как лысочка. Зачем лысочка нужна? А лысочка нужна для того, чтобы когда там пальчик стоит, то эта лысочка пропускала воздух. Иначе получится вакуум. Вот, будет удерживать там пальчик. И пальчик ходить не будет нормально. Туда-сюда. Вакуум будет его затягивать назад. И колодка будет постоянно прижата внутренняя к диску. И, соответственно, будет притормаживать машину. Ну, надо сказать, что внутренние колодки всегда стираются раньше, чем наружные. Такая закономерность именно этих вот суппортов с одним поршнем. От поршня колодка стирается быстрее. Так, ну понятно, сказали. Мазать надо высокотемпературной смазкой. Вот. Но смазывать палец сам по себе смысла нет, потому что когда вы поставите пыльник, суппорт, начнете всовывать палец, вы его намазали, вот здесь засунули, и вся эта смазка осталась внутри пыльника. Сюда ничего не попало, поэтому так смазывать не надо. Чем много смотрю, так и рекомендую. Холеру ее знать, что они там рекомендуют. Я так не делаю и никому не советую. А делаю я вот так. Ну, я лично вот присел на вот эту смазку. Использую в суппортах. Шрусовская. Чудесная смазка. Чудесно подходит. Раньше пробовал литов. Но тут высокие температуры. Очень до 370 градусов. И, соответственно, литов становится неподвижным. Густым очень. И клинит суппорта. А со шрусовской смазкой такой проблемы почему-то нет. Вот, ну она тоже специальная. Мажется так, небольшое количество. Вот ту дюрочку. Небольшое количество. Много мазать не надо, потому что туда же еще палец должен зайти. Вот. Если будет много, то он туда просто не зайдет. Втрамбует этот солидол и не поместится туда. Ну, теперь, собственно, устанавливается пыльничек. Вот этим вот широким должен сесть там в гнездо суппорта. Як обично, третьей руки ж немає. Ну, ничего страшного. В общем, путем усилий, манипуляций, все это туда и впихается. Еще такого случая не было, чтобы оно туда не упихнулось. Вот. В общем-то, можно сказать, что почти впихнулось. Даже одной рукой. Вот это я молодец, конечно. Вот. Даже одной рукой. Вот. И теперь осталась проблема впихнуть вот этот пальчик. А это не так просто, как кажется на первый взгляд. Потому что, как обычно, вот, у нас сегодня пошел хорошо. Бывает, что нехорошо идет. Сегодня случилось чудо. Вот, и теперь
засовываем пальчик в суппорт. Вот начинает пружинить, потому что вакуум получился. Там мазута, воздух, и получилась амортизация. Ну вот та вот дырочка, лысочка сделала только что свое дело. Воздух с чваканьем вышел, и пальчик приземлился на место. Его надо еще придавить хорошо, чтобы он выдавил лишний литол. Литола, шрусовскую смазку, или какая там у кого есть, из скобы суппорта. Вот. Он это сделает. Хорошенечко его так придавить, и оно раз и побежало на пальчик сверху. Но это опять третьей руки не хватает. Ну, сейчас видно, вот я мазуты напихнул, и пальчик не шатается. А здесь мазутки нет. Вот. И пальчик немножко шатается. Не сильно, потому что пару дней назад я его тоже разбирал. Так, ну сейчас буду выключаться, потому что нужна мне вторая рука, которую я держу телефоном. Мне этот пальчик надо засунуть до конца, чтобы мазута, которая теперь он загреб мазуту внутрь скобы, теперь она здесь, чтобы эта мазута прошла по той лесочке мимо стенок скобы и пальчика и смазала сам пальчик, чтобы пальчик свободно там ходил. В общем, понятно. Сейчас надо его продавить ту мазуту, которая сейчас пальцу не дает сесть на место. А надо это делать с хорошим усилием. Его давишь дальше, он так раз туда и пошел. Вот. Нужна вторая рука, поэтому пока выключаюсь. Так, ну собственно вот и придавил его хорошенько, и вот лишняя мазута выскочила. Все, что было лишнее, все из суппорта выплюнуло. Выплюнуло, и хорошо. При этом оно это выплюнуло, еще и выдавило резинку. Поэтому пальчик придется мне опять снять. Вот. Поправить этот пыльник на место. Это не всегда так бывает, иногда приходится. Все хорошо, это я мазуты лишний переложил. Снимаю для видео. Несколько дней назад, когда разбирал, искал стук, смазал их. Там мазута, в принципе, была, можно было не мазать. Но так как для видео снимал, то, блин, напихнул лишнего. Чтобы запечатлеть это на камеру. Но опять же, та же история. Вакуум. Вот, лишнее давление. Надо продавить. Оно продавливается. Ничего страшного. Так его покрутить. Он воздух выгонит. Так, ну ладно, опять надо вторую руку. Пока выключаю. Так, ну наконец-то добились успеха. Все нормально. Все. Нормально бегает. Здесь тоже резиночку вверх надо после всех манипуляций. Когда уже воздух вышел, все стало на место. Резиночку надо надеть на пальчик, чтобы он так вот двигался вместе с резиночкой. Потому что если здесь не надеть, то пальчик будет двигаться, а резиночка на месте стоять. Вот. Тут тоже все хорошо. Несколько дней назад смазано. Вот, тормоза еще нагреются. Смазка-то начнет немножко плавиться. Все лишнее зайдет в свои зазоры. Так как надо. Но предварительно все равно надо ее выдавливать. Потому что климанет колесо. Все. Теперечки устанавливаем пружинки. Пружинки устанавливаются очень просто. Ничего сложного нет. Вот так вот. Некоторые люди зажимают вот эти вот усики, загибают сюда, думаю, что это так и надо. Но на самом деле эти усики это как фаска, для того, чтобы колодка хорошо залетела туда. Их загибать не надо. Вот, и ставим вторую пружиночку.
стоит. Вот. И побежали за маслом. Так, внутреннюю колодку я уже поставил. Вот. Ее обычно там муторно немножко ставить. Ну, нормально она становится, но все равно на видео будет не видно. Поэтому я не снимал. Ну и теперь, собственно, так. Некоторые солидолом здесь мажут. Я не мажу, потому что на солидол пыль набивается. Вот. И толку с того солидола очень мало. Я простой отработкой здесь мажу. Она себе чудесно выгорает. Остается на колодках. И без последствий получается. Потому что если солидол держится долго, литол, то есть температура здесь не маленькая, он тоже плавится, но все равно держится, набивается пылью и потом начинает клинить колодки. Поэтому литолом, солидолом здесь мазать не надо. Так, теперь еще один нюанс. Вот у меня на колодке сняты фаски. Вот снята фаска и вот снята фаска. Почему снята? Потому что вот есть буртик и вот есть буртик от выработки. Диск этот уже под замену, в принципе, скоро пойдет. Там другая серия у меня будет про эти злосчастные колодки чудесные. Вот. Из-за этих буртиков я снимаю эти фасочки на колодках. Потому что если не снять, то пищать колодки начинают. Но буртики можно снять у токаря. Пойти или на сервис обратиться, там сделают. Либо там люди болгарками все это дело пилят. Кто как умудрится. Ну, ставится колодочка вот так вот. Просто одну половину. Теперь вверх. Вот эта часть подпружинит вот эту вот колодку. Ее надо так вот хитренько развернуть. Захваты над пружинкой, которые загибают по незнанию. И все. И колодка на месте стоит. На месте. Поерзали, все хорошо. Поерзали, все хорошо. И теперечки суппорт. Суппорт. Пальчики надо вот этими вот лысточками развернуть напротив этой лысточки, по-другому она не станет. Скоба суппорта, то есть суппорт сам. Вот, пружинки, как обычно, не дают залезать. Как обычно, все это происходит. Потому что когда ж ты, падла, уже штатив купишь, чтобы это рукой телефон не держать. В общем, понятно. Скоба сейчас не пускает. Мне надо третья рука. Сейчас я шустренько ее. Так, ну и заключительная часть всего этого дела. Ставится суппорт, закручиваются болтики. 1, 2 на 14. Пробуется. Диск крутится. Не закусило его там нигде. Все чудесно, все хорошо. Все замечательно. Скоба пружинит. У кого стоит скоба, еще раз повторюсь, суппорт так просто не снять, потому что она мешает скоба. Суппорт вот так надо вот так снять, а она упирается. Сделать ничего нельзя. Надо ее просто отогнуть сюда. Вот так вот. И эту сторону тоже. Снять суппорт, потом суппорт назад ставится, и это все загибается назад. Вот. Можно, конечно, отсюда вытягивать кончики, но у меня они там так засели уже, что уже не вытягивается просто так. Мне ее проще отогнуть и назад загнуть. Пробуем. Все пружинит, все не стучит. Пыльник новый, скобочка новая. Стучать больше не будет. Так что такие дела. Обращайте внимание на эти пружинки, потому что можно с ума сойти, искать, чего оно стучит. А оно я тоже первый раз собирал, разбирал, вернее, проверял, подвеску проверил, ничего не стучит. Суппорт поддержал, стучит.
Определился, что это стучит суппорт. Разобрал его. Ничего не нашел. Решил, что у меня, значит, стучат пальчики. Смазал пальчики. Вроде стук хотя бы на несколько тысяч должен был прекратиться. Выехал, стучит. Значит, проверил эту пружинку. Она все держит, она не хляпает. Начал шевелить колодки, нашел стучащую внутреннюю колодку. Начал ее поддевать вот так вот отверточкой. И нашел, что она там люфтит. И стучит. Разобрал второй раз и вот нашел на пружиночке такую вот невзрачную трещинку, которая не дает мне жить. Не давала, вернее. Ну, кому-то может пригодиться. Надо обращать внимание вот на эти вот пружинки суппорта. Потому что могут вынести все мозги в поисках причины. Ну и стук, соответственно, специфический. Когда стучит суппорт здесь на пальцах, то он стучит на неровностях. И очень похож на стук шаровой опоры. Он постоянно так тур-тур-тур-тур-тур-тур-тур. Вот. А колодка стучит так, как я рассказал. Нажал на тормоз, единичный клац, и дальше тихо. Нажал на газ, единичный клац, и дальше тихо. Это типичный стук колодки. Очень похож на стук ступицы, изработавшийся. Была когда-то у меня такая проблема. Ступица была на подшипнику изношена. Очень похожий стук был. Вот. Но там стук, когда включаешь заднюю передачу, очень такой хороший единичный клац, ожушки закладывал. А здесь такого нет. Здесь такой глухенький стук. Клац. И дальше тишина. Проезжаешь неровности и вроде как дребезжит пружина. Так, ну ладно. Все рассказал, все показал. Вроде больше ничего не надо. Пока.